Слова Умара Бекали, некогда содержавшегося в китайском лагере, стали доказательством жестоких пыток, учиняемых над заключенными. Отказавшихся есть свинину и петь песни, восхваляя коммунистическую партию, избивают и на голодный желудок заставляют стоять лицом к стене. До сегодняшнего дня жертвами лагерей, которые Китай называет школами профессиональной подготовки, стали миллионы людей. По словам Бекали, в случае отказа от свинины, китайского языка и восхваления коммунистической партии, заключенных избивают несколько полицейских и заставляют стоять целые сутки. Акции протеста против закона об экстрадиции, начавшиеся в автономном управлении Китая, продолжаются и сегодня. Тысячи человек собрались на железнодорожной станции, по которой ходит скоростной поезд, соединяющий Гонконг с материковым Китаем. Полицейские повысили меры безопасности на станции, расположенной в районе Западного Кавлуна. Продажа билетов приостановлена, а входы и выходы ограничены одной дверью. В закрытых помещениях станции установлены пластиковые барьеры, наполненные водой. В то время как экономический кризис между США и Китаем набирает обороты, в США по подозрению в шпионаже был задержан китайский профессор, преподававший в Университете Калифорнии, расположенном в Лос-Анджелесе. Профессор Yi Chi-shih обвиняется в передаче Китаю секретных данных о недавно разработанном процессоре, предназначавшемся для ракет ВВС. ФБР провело расследование, после которого к обвинению в шпионаже добавилась неуплата налогов и присвоение собственности. Хуситы заявили, что приступили к производству ракет и беспилотников для противостояния коалиционным силам, возглавляемым Саудовской Аравией. По сообщениям подконтрольного хуситам агентства Саба, глава Высшего политического совета Мехди Аль-Мишат принял участие в церемонии открытия военно-промышленной выставки в столице Йемена. По сообщениям агентства, на выставке были представлены баллистические ракеты «Иерусалим-1», беспилотники «Гром-2К» и «Самат-2», а также разведывательный летательный аппарат «Самат-1». В сообщении указывается, что данное вооружение изменит ход войны и повысит эффективность хуситов. Министерство иностранных дел Англии призвало Иран, увеличивший добычу урана на 3,76%, соблюдать условия ядерного соглашения и прекратить добычу урана. Англия соблюдает все условия соглашения, и поэтому мы призываем Иран прекратить действия, противоречащие условиям договора, заявил пресс-секретарь Министерства иностранных дел Англии.